Вы смотрите новости Татарстана, в студии Алексей Калиничев. О событиях уходящего дня в ближайшие полчаса. О перспективах с премьер-министром. КАМАЗ остается, конечно, безусловным лидером в своем сегменте и расширяет, серьезно, системно расширяет свой экспорт. Какие задачи на КАМАЗе поставил Михаил Мишустин, расскажет Дмитрий Аренин. Сегодня в Набережных Челнах заложили камень под строительство умного завода холодильного оборудования. 10 миллиардов инвестиций. В ближайшей перспективе еще значительные вливания будут. Что это даст для экономики республики, расскажет Рамиль Галиулян. В Челнах кусают, в Нижнекамске провоцируют. Пришла за ногу, хапнула и все. Как безопасно вести себя при встрече с бездомными животными, узнала Лина Зинатуллина. Время сдавать экзамены. Психологическая обстановка должна быть хорошей, спокойной, как в школах, так и в пунктах проведения ЕГЭ. О том, как проходит единый госэкзамен по русскому языку, расскажет Алия Хайрудинова. КАМАЗ – мощный мировой гигант и флагман отечественного грузового автомобильного транспорта. Так высоко сегодня премьер-министр России Михаил Мишустин оценил машины татарстанского производства. Председатель правительства прибыл с рабочей поездкой в Набережные Челны. В аэропорту Бегишево его встретили Рустам Минниханов и полпред президента России в ПФО Игорь Комаров. Премьер в Челнах провел большое совещание по развитию КАМАЗа. Перед этим Михаил Мишустин увидел, как собирают большегрузы. Что ждет КАМАЗ, разузнал Дмитрий Аренин. На заводе двигателей КАМАЗа Михаил Мишустин посмотрел процесс работы и сам поучаствовал в сборке. И здесь премьер-министру России показали производство нового 6-цилиндрового двигателя объемом 12 литров. Данный двигатель входит в пятерку самых экономичных двигателей мира. Даже по некоторым параметрам обходит своих конкурентов зарубежных. А такая работа идет на заводе каркасов кабин. Самый молодой завод КАМАЗа был открыт 2 года назад. Его также в сопровождении Рустама Минниханова и Сергея Когодина смотрел Михаил Мишустин. Сейчас здесь работает около 100 роботов. Применены новейшие технологии окраски. Главное достижение, что мы не произвели ни одной кабины брак. И мы уже на сегодняшний день произвели 5600 каркасов кабин. Производство, которое вы нам сегодня показали, такой образец профессионализма старой школы, ну и, соответственно, самых последних технологий. Примечательно, что делегация правительства по территории Челнинского автозавода передвигалась на электробусе собственного производства КАМАЗа. Когда особая экономическая зона лапается, как раз пойдет мастер первый разговор. Михаил Мишустин также сел за руль КАМАЗа и прокатился на грузовике. С началом запуска конвейера в 1976 году модельный ряд КАМАЗ составлял всего 3 автомобиля. Но сегодня это более 60 моделей с грузоподъемностью от 3 до 80 тонн. В 2019 году начато производство магистрального тягача нового поколения с кабиной К5. Осмотрев производство, Михаил Мишустин провел совещание по развитию автопрома. На встрече обсудили, каких показателей добился КАМАЗ и что в перспективе. Сейчас предприятие объединяет более 100 компаний в России и за рубежом. По итогам минувшего года у автогиганта закупили более 30 тысяч автомобилей. Чистая прибыль более 3 миллиардов рублей. Это значительно лучше, чем годом ранее. И президент и правительство очень активно поддерживают автопром. Результаты такой помощи хорошо видны по работе его предприятий. За первые 4 месяца 2021 года производство грузовиков здесь выросло на почти 40%. И КАМАЗ остается, конечно, безусловным лидером в своем сегменте и расширяет, серьезно, системно расширяет свой экспорт. Драйверами роста стали продажи грузовиков на российском рынке, а также реализация автобусов, электробусов и спецтехники. Порядка 10 миллиардов рублей КАМАЗ инвестировал в модернизацию и освоение новых технологий. Сам КАМАЗ останавливался на 3 дня всего. Мы сделали все, чтобы наш коллектив оказался в безопасности, не только в Набережных Челнах. Наладили пошив защитных костюмов, купили линии выпускать респираторы. То есть мы 1,7 миллиона респираторов выделили. Михаил Мишустин отметил, сейчас необходимо развивать направление беспилотников и экологического электротранспорта. КАМАЗ является, как я уже сказал,
лидером в этой сфере. В текущем году заключен уже 4-й по счету, по-моему, самый большой, контракт на 350 штук на поставку электробусов в Москву. Рустам Нургалиевич сказал о том, что собирается Казань приобретать ряд электробусов. Так, Рустам Нургалиевич, я вас услышал. В этом году КАМАЗ намерен выпустить 37 тысяч автомобилей. Из них 2000 – это техника нового поколения К5. Как отметили, главные задачи на ближайшие годы – усовершенствование двигателя R6 и развитие семейства автобусов, электробусов и газомоторной техники. Дмитрий Ирин, Александр Лобанов, ТНВ, Набережные Челны. Еще одно важное событие для Челнов и для экономики республики. Сегодня в Автограде на территории индустриального парка заложили первый камень в основании будущего умного завода компании «Хайер». Здесь будут выпускать холодильники и морозильники нового поколения. Smart Conveyor – это комплекс цифровых модулей. Они связаны между собой внутренней сетью и интегрированы во внешний мир. Рамиль Галиуля на новых рабочих местах и инвестициях. Церемония закладки первого камня умного завода по производству холодильного и морозильного оборудования. Так символично Рустам Минниханов и представители китайской компании «Хайер» дали старт строительству нового завода в Набережных Челнах. Производственная линия будет выпускать до 1 миллиона умных холодильников и морозильников ежегодно. Умный завод, умная фабрика. Это мы будущее в Китае видели. И, конечно же, для нас это большое достижение. Я хотел бы поблагодарить руководство компании «Хайер». 10 миллиардов инвестиций. В ближайшей перспективе еще значительные вливания будут. Проекты «Хайера» в Республике Татарстан стали хорошим примером, а также принесли превосходные социально-экономические выгоды и стали образцом китайско-российского делового и инвестиционного сотрудничества. Инвестиции китайские – порядка 5 миллиардов рублей. На предприятии создадут больше 800 рабочих мест. Меморандум о строительстве умного завода был подписан в Москве в 2019 году лидерами России и КНР. Строительство завода начнется вот на этом пустыре. Общая площадь порядка 30 тысяч квадратных метров. Ожидается, что первую продукцию завод выпустит уже во втором квартале следующего года. «Хайер» давно и хорошо известен в республике и в России в целом. Первые проекты компания начала реализовывать в 2014-м. В качестве стартовой площадки были выбраны Набережные Челны. За 7 лет построено 3 завода по производству холодильников, телевизоров и стиральных машин. Создано 1500 рабочих мест. Налоговое отчисление в бюджеты разных уровней более 750 миллионов рублей. У нас весь инвестиционный проект промышленного парка в Татарстане здесь оценивается $1 миллиард. Конечно, это в том числе не один завод, а несколько производственных площадок вместе с необходимой инфраструктурой. В планах на следующий год – открытие завода штампованных деталей. Конечная цель проекта – создать умный индустриальный парк по производству в Татарстане бытовой техники и электроники. А это больше 5000 рабочих мест. Рамиль Галиулин, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Набережные Челны. Сегодня выпускники всех российских школ сдавали первый обязательный единый государственный экзамен по русскому языку. Условия, как и в прошлом году, пандемийные. Сидеть за партами в шахматном порядке, пришел с температурой, отправят домой. Сдают экзамен 2 дня, чтобы не было столпотворения в кабинетах. Особые условия в этом году для выпускников 175-й гимназии, где 11 мая произошла трагедия. Социальная дистанция, термометрия, маска с собой, бутылка воды, шоколадка и паспорт. Сегодня в татарстанских школах сдают единый госэкзамен по русскому языку. Для 16 тысяч учеников организовано 83 пункта приема. В 96-й гимназии сегодня 130 выпускников. Наши учителя нас хорошо подготовили к этим экзаменам. Мы уверенно пришли на место проведения экзаменов. В прошлом году пандемия и дистанционное обучение в последней четверти на результатах ЕГЭ по русскому языку не сказались. Напротив, увеличилось количество 100-бальников. Их по Татарстану было почти 100 человек. Если бы я готовилась еще в том году, то это было бы очень тяжело, потому что тогда уже была пандемия. Нельзя было ходить к учителям, к репетиторам. А в этом году все шло уже по маслу, уже легче шло. В этом году было проще, так как не было дистанционного обучения. И
я мог спокойно заниматься с репетиторами и ходить к ним. Созданы все условия и для выпускников 175-й гимназии. Их в этом году 28 человек. Экзамены они сдадут в 169-й гимназии. Сегодня они сдают с увеличением времени на 1,5 часа с организацией горячего питания. Все условия созданы и для выпускников 175-й гимназии, и для всех выпускников школ нашей республики. Посторонних нет. Меры приняты со вчерашнего вечера. Пункты они принимаются. Принимаются пункты, скажем, Росгвардии. Принимаются пункты специалистами департамента надзора в сфере образования. За вами наблюдает, вы это чувствуете. Часто не выходите в коридоре. Во всех аудиториях онлайн-наблюдение. Сотрудники штаба через мониторы следят за каждым учеником. В случае возникновения спорных моментов будут осматривать и видеозаписи. Сам госэкзамен пройдет в 2 дня. Сегодня его сдают более 11 тысяч учеников. Единый госэкзамен по русскому языку будет длиться 3,5 часа. Результаты ученики узнают через 10 дней. Минимальный порог – 40 баллов. В случае непреодоления ученики смогут пересдать экзамен 28 июня. Алия Хайрудинова, Ленар Хузяхметов, ТНВ, Казань. За последние сутки в Татарстане зарегистрировано 30 новых случаев ковид. 11 человек госпитализированы, 19 получают лечение на дому. Это данные Республиканского оперативного штаба. В России за сутки 8933 заболевших коронавирусом. В республике продолжается вакцинация от коронавируса. Привились уже более 370 тысяч татарстанцев. 266 тысяч уже получили второй компонент. Прививаться можно в поликлиниках, торговых центрах. В Казани пункты вакцинации работают и у станции метро. Кроме этого, продолжает работу мобильная бригада. Одна из них сегодня приехала на наш телеканал. Еще 14 сотрудников ТНВ получили первый компонент вакцины. Ровно через 2 недели они получат второй. Сама прививка безболезненная практически, не ощущается. Ну, в принципе, все хорошо. Самое главное, успокоилась, что теперь я привита. Жду побольше антител, чтобы, собственно, не заболеть и мог спокойно передвигаться, перелетать на другие страны или по России спокойно. Очередное нападение бродячих собак. В Челнах укусили 15-летнюю девочку. Травма оказалась легкой. Врачи наложили повязку и отпустили ребенка домой. А в Нижнекамске дети устроили опасные развлечения и кидались в собаку камнями. В Казани в этом году в ДРКБ уже обратились 60 человек с укусами собак. Что делать родителям, чтобы обезопасить своего ребенка, расскажет Лина Зинатуллина. На кадрах с камер видеонаблюдения видно, как 2 бездомные собаки преследуют 15-летнюю девочку. Как выяснилось, все произошло возле ЖД вокзала. Собака вцепилась в ногу подростка. Очевидцы вызвали скорую помощь, врачи обработали рану, пострадавшую отвезли в травмпункт. Она все кусает, она в прошлом году кусала. Пришла за ногу, хапнула и все. Вот и все. Мы ее прогнали. Отловом бездомных животных в Набережных Челнах занимается Горкоммунхоз. Сейчас по факту нападения проверку начала транспортная прокуратура. Она выясняет, были ли обращения к подрядчику с территории вокзала, какие меры предприняты. Девушка была госпитализирована в Камский детский медицинский центр. По данному факту Камской транспортной прокуратуры проводится проверка. Зачастую именно дети страдают от нападений бродячих собак. Причем порой сами провоцируют агрессию у животных, не думая о последствиях. Так случилось в Нижнекамске. Дети бросают камни в пса, испытывая терпение собаки. Видео выложила женщина, ставшая свидетелем сомнительного развлечения. Кадры мы показали кинологам. Если бы дети начали донимать собаку в месте ее проживания или вместе ее кормления, то собака могла бы проявить уже агрессию, защищая себя или тот ресурс, ради которого она там находилась. «Прошу, объясните своим детям, что животных не нужно обижать», подписала автор видео. Объяснить стоит и то, как правильно вести себя при встрече с бездомными собаками. Если собаки лают на вас, бросаются как-то, и уже нет возможности обойти, уйти, то можно сделать движение, как будто вы поднимаете что-то с земли, более резкое движение, и замахнуться. 90% бродячих собак разбегутся, убегут, потому что они знают этот жест. Если у вас есть какой-то длинный предмет в виде зонтика, да, что-то, что вы можете выставить между вами и собакой, тогда собака будет воспринимать этот предмет как продолжение вас и будет свою агрессию перенаправлять в него. Закрыть лицо, горло и живот, чтобы не пострадали внутренние органы. В конце апреля это спасло 11-летнего мальчика, на которого свора собак напала в Осиново. Он поступил в больницу с множественными рваными ранами спины, но выжил. Когда хищник
нападает, то, что живот распороть, самое главное для него. Ну да, это мы обсуждали. Канал Discovery смотрели. Он же притворился мертвым, получается. Он сказал, я притих, и они отстали. Только в ДРКБ за май 60 обращений с укусами собак. Проблема бездомных животных в этом году стала особенно острой. Полностью решить ее задача муниципалитетов, но пока заботиться о безопасности собственных детей придется в первую очередь родителям. Лена Знатольна, Алмаз Заединов, Валерий Новожилова, Айдар Мусин, ТНВ, Татарстан. Жертвы кадастра или как проблемы с межеванием перекрыли господдержку садоводам Татарстана. Об этом в интернет-газете «Реальное время». Владимир Путин на встрече с победителями и участниками предварительного голосования партии «Единая Россия» отметил серьезное обновление списка будущих кандидатов в Госдуму. Он подчеркнул, праймерис – это востребованный механизм обратной связи с жителями. Напомним, в Татарстане в праймерис участвовали 96 кандидатов. Это в 2 раза больше, чем 5 лет назад. В республике проголосовали 378 тысяч татарстанцев. Это почти 13% от общего числа избирателей. Владимир Путин также отметил, праймерис – это возможность привлечь в ряды партии как можно больше целеустремленных людей. Только «Единая Россия» пока это единственная из всех партий проводит столь широкую и открытую процедуру. В том числе подтверждая, что не боится конкуренции внутри своей структуры. Не уходят от прямого, честного разговора с людьми, готовы советоваться с людьми, поддерживать их инициативы, воспринимать критику. В депутатском корпусе нужны люди от земли, которые чувствуют, чем живет страна, чувствуют, перед какими вызовами она стоит, и понимают, как решить задачи, которые перед Россией стоят. Сегодня в Санкт-Петербурге началась деловая программа Международного экономического форума. Татарстан представлен делегацией во главе с премьером Алексеем Песошиным. На площадках уже прошли встречи с послами европейских государств и подписали несколько соглашений. Кто становится спонсором специальной зимней Олимпиады в Казани? И что говорят о перспективах летних Олимпийских игр в столице? Обо всем подробнее Дина Газалиева. Международный экономический форум в Питере – это первое такое масштабное мероприятие после пандемии. Причем не только в нашей стране, но и в целом в мире. Поэтому интерес, конечно, к нему огромный. Тем более в том году форума не было. Обязательно очень строгие правила безопасности. Свежие тесты ПЦР на ковид, смена масок, измерение температуры. Но все это никак не влияет на настроение участников форума. Оно деловое и очень бодрое. Счет идет не на часы, на минуты. Делегация республики, а это ключевые министры во главе с премьером, стараются максимально успеть все. Многие деловые договоренности именно на питерском форуме приобретают реальные юридические очертания. Буквально 40 минут назад мы подписали соглашение с группой Mail.ru, причем уникальный такой кейс получился, когда особая экономическая зона и муниципальное образование города Иннополис совместно с компанией Mail.ru реализуют смежные проекты. Обоюдные встречи были, обоюдные посещения делегаций. На стенде Татарстана, а он в этом году аккурат по соседству с московским стендом, Алексей Песошин проводит череду международных встреч. Нидерланды, Израиль, представители Молдовы и ряд других стран проявляют активный интерес к проектам республики. За время пандемии товарообороты упали. Давайте наращивать, призывает партнеров премьер-министр. Возможность все это обсудить не виртуально, а глаза в глаза дорогого стоит. Приглашение осталось в силе, есть нетерпение, жду вас. Девиз форума «Снова вместе. Экономика новой реальности». Все собравшиеся отчетливо понимают, мир уже никогда не будет прежним. И татарстанские разработки в тренде, такие как «Мои субсидии», когда люди дистанционно могут решать ряд своих текущих вопросов. Еще одной новостью дня стало заявление министра спорта Расиля Гаматыцына о том, что министерство поддержит инициативу Татарстана по подаче заявки о проведении летней Олимпиады. С точки зрения ресурсного обеспечения, с точки зрения интереса жителей к этому громадному проекту проведения Олимпийских игр, конечно, Татарстан и Казань готовы. Если такая возможность представится, если Татарстан с такой инициативой выйдет, президент Российской Федерации будет рассматривать это предложение. Министерство спорта, конечно же, поддержит эту заявку. Завершился сегодняшний день форума целым сетом подписаний соглашений между Татарстаном и деловыми кругами разных стран. Одно из них по линии проведения специальной Олимпиады в Казани в 2022 году. «Тойота» теперь официальный транспортный партнер соревнований. Соглашение о сотрудничестве подписано 3 июня 2021 года в городе Санкт-Петербург.
Эти важные соревнования бесспорно послужат неким трамплином к формированию инклюзивной культуры и социальной справедливости. Очень значимо, что компания Toyota Motors, крупнейшая автомобильная корпорация в мире, также станет частью предстоящего международного события и будет отвечать за организацию транспортировки участников. Эта часть мероприятия очень важна. Дина Газалиева, Матвей Шинкаренко, Дмитрий Шилов, Александр Ярошов, ТНВ, Санкт-Петербург. Депутаты Госсовета Республики сегодня рассмотрели проект обращения к Михаилу Мишустину. Речь идет о подзаконных актах к Федеральному закону о защите информации. Они должны решить вопрос устранения из общего доступа запрещенной в России информации. Например, о способах изготовления взрывчатки и даже планируемых убийств людей. По мнению депутатов, отсутствие подзаконных актов ведет к тому, что такая информация находится в общем доступе на некоторых сайтах и в соцсетях. Депутаты рассмотрели документы. Теперь Госсовет Республики планирует обратиться к премьер-министру России. Вот эта информация сегодня практически абсолютно доступна любому человеку. Как изготовить взрывное устройство, не буду перечислять, потому что это тоже будет пропагандой, из продающихся в магазине, извиняюсь, хозтовары, продуктов, как можно изготовить настоящую бомбу, используя там какие-то удобрения и так далее, и так далее. В случае выявления соответствующей информации владелец социальной сети обязан будет незамедлительно принять меры по ограничению доступа к ней. Кроме того, предлагается распространить действия досудебного порядка ограничения доступа на территории Российской Федерации и на интернет-ресурсах, распространяющие публичное оправдание противоправных действий, направленных против жизни, здоровья, свободы граждан. На Нижнекамской ТЭЦ-1, филиале энергокомпании ТГК-16, прошло выездное заседание Комитета по жилищной политике и инфраструктурному развитию Госсовета Республики. Обсуждали деятельность энергокомпаний по бесперебойному обеспечению потребителей тепло- и электроэнергией. Выездное заседание парламентариев республики началось с обзорной экскурсии по Нижнекамской ТЭЦ-1. Депутаты Госсовета, представители министерств и ведомств познакомились с работой предприятия. Есть возможность посмотреть на интересные технологические и финансовые модели, посмотреть, как эффективно получается, какие есть законодательные сложности для реализации инвестиционных программ. Объем выпуска тепла – это, наверное, одна из крупнейших электростанций, если не крупнейшая электростанция Российской Федерации. Как отметил Руслан Гизатуллин, по отпуску тепла с отработанным паром ТЭЦ-1 занимает порядка 90% рынка Республики Татарстан. Сейчас здесь активно идет модернизация оборудования. За последние 3 года увеличена производительность 2 химических цехов, введен в эксплуатацию новый речной водовод, выполнено техническое перевооружение различных систем и агрегатов. Работы ведутся за счет собственных средств. Директор Нижнекамской ТЭЦ-1 Сергей Алюнин высказал ряд конструктивных предложений по совершенствованию механизмов формирования и исполнения инвестиционных программ в области энергетики и ЖКХ. Депутаты рассмотрели данное предложение и взяли его на проработку. Сегодня в Казани открылся Всероссийский форум татарстанских религиозных деятелей. 1200 имамов из 72 регионов страны обсуждают актуальные вопросы: роль имамов, сохранение родного языка и культуры ислама, изучение духовного наследия и религиозную жизнь в интернете. Какие задачи сегодня стоят перед религиозными деятелями страны, расскажет Вероника Гайнудинова. Их разделяют сотни километров, но объединяет национальность и вера. В прошлом году религиозным деятелям собраться не удалось из-за пандемии. Эта встреча проходит перед важным событием. В следующем году в Болгарии отметят 1100-летие принятия ислама. Этот форум для нас очень значим. На федеральном уровне создан оргкомитет по празднованию 1100-летия принятия ислама. По поручению президента России его отметят в масштабах страны. Кто-то говорит, ислам не имеет отношения к татарскому народу. Это неправда, потому что 100 лет назад, когда не было татарского театра, татарской эстрады, язык сохраняла наша религия. Так ислам сохранил нацию, нация сохранила религию. Сегодня в Казань приехали 1200 делегатов. Ильхам Мамлиев – один из самых молодых участников. Ему 22 года. Имамом в родном селе в Пензенской области стал всего 3 месяца назад. Знакомиться с другими религиозными деятелями и узнать проблемы, которые не только нашей области, а других областях, какие проблемы. Форум открылся выставкой «Луч ислама», шамаили, национальная одежда и ажиотаж у прилавках с книгами на родном языке.
Главные темы дискуссионных площадок – изучение духовного наследия, культуры ислама, вопросы воспитания, освещение религиозной жизни в интернете. Сейчас население в целом все там в социальных сетях, в большей степени Инстаграм, ТикТок, даже ВКонтакт. И мы должны научиться пользоваться этими инструментами для эффективной проповеди. Самый актуальный вопрос – сохранение татарского языка. Делегаты делятся опытом, как развивают язык в своих регионах. Наша задача, как имамов, тоже обстоит. Мы проводим летние лагеря и тоже детей стараемся обучать нашему языку татарскому, нашей культуре, духовной нравственности. Впереди еще 2 дня форума. Итоги дискуссионных площадок подведут завтра на пленарном заседании. Оно пройдет на Казань-Экспо с участием президента республики. Вероника Гайнудинова, Данил Филатов, ТНВ, Казань. Таковы сегодняшние новости. Всего вам доброго. До встречи. В студии София Егорова. Здравствуйте! Начало июня подарило жителям республики комфортную летнюю погоду. Об этом поговорим после небольшой информации. Лекарственный препарат Благир-3 помогает устранять проявление аллергии. Принимается при первых симптомах, не запивая водой. Таблетки Благир растворяются во рту. Сироп Благир помогает справляться с аллергией детям с 1 года. Благир-3 действует в течение суток. По данным сервиса Яндекс.Погода, в Бугульме, Бавлах и Азнакаево день обещает быть ясным и без осадков. Тепло, но ветрено. Плюс 18-20 градусов. В Набережных Челнах, Нижнекамске и Елабуге также без осадков. Выглянет солнце. Днем до плюс 21. В Агрызе, Менделеевске, Актаныше без осадков и солнечно. Плюс 20. Ясно и сухо в Арске, Кукмаре и Валтаси. Днем до плюс 20. В Болгаре, Дрожжином и Буинске все так же без осадков, тепло, но ветрено. В Альметьевске, Чистополе и Мамадыше небо расчистится от облаков, 20-21 градус выше 0. Купить квартиру в Иннополисе сейчас это возможно. Квартиры формата «Заезжай и живи» от 3 миллионов 950 тысяч рублей. Торопитесь, осталось всего 15 квартир. Звоните 556 59, сайт jkunicum.ru. Готовые квартиры в Иннополисе от 3 миллионов 950 тысяч рублей. Заезжай и живи. Мебель и бытовая техника в подарок. Осталось всего 15 квартир. Подробности на сайте jkunicum.ru и по телефону 556 59. Успей купить квартиру в самом инновационном городе России. В России привыкли лучших врачей искать за рубежом. Но достойное лечение можно получить, не покидая Родины. В медицинский центр «Доктор Ост» обращаются с самыми тяжелыми заболеваниями позвоночника и суставов. Более 70 тысяч пациентов нам удалось спасти от необходимости проводить операцию и ставить протез. Приходите в «Доктор Ост». Убедитесь, что вернуться к полноценной жизни без боли – это просто. Федеральная сеть медицинских центров «Доктор Ост». Лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли и хирургического вмешательства. За 12 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 70 тысяч операций. В Казани ясно и без осадков. Ночью температура около 12 тепла, а днем плюс 21. Ветер северо-восточный по-прежнему порывистый. Атмосферное давление 758 мм ртутного столба. Влажность воздуха 33%. Магнитное поле Земли спокойное. Санчи – сокровище китайской традиционной медицины. Дает энергию, укрепляет иммунитет, повышает качество сна, улучшает самочувствие, способствует снятию усталости. Санчи – источник здоровья и долголетия. Спрашивайте в аптеках Farmland. На этом наш выпуск завершен. До свидания!